На конкурс дети читают стихи. Севский Егор, 5В, 12 лет, города Рязани. Пусть не будет войны никогда, пусть не будет войны никогда, пусть свободно уснут города, пусть сирены пронзительный вой не звучит над моей головой. Ни один пусть не рвется снаряд, ни один не строчит автомат. Оглушают пусть наши леса только птиц и детей голоса. Пусть спокойно проходят года, пусть не будет войны никогда.